День за днем мы следим за развитием событий в республике и за ее пределами. Подводя итоги этой недели, я и мои коллеги расскажем о самых заметных новостях. В эфире программа «Якутия. День за днем». В студии Петр Васильев. Здравствуйте. Коротко о темах выпуска. За мужество, отвагу и стойкость Владимир Путин вручил звезду Героя России якутянину Александру Колесову. Звание Героя Российской Федерации присвоено Колесову Александру Гаврильевичу, командиру отряда добровольцев Батур-Барс-2, Республика Саха, Якутия. В Якутии начали курсировать первые паромы. Расскажем о графике движения и о ценах на перевозку. Если раньше тарифы рассчитывались на условный вес автотранспорта на тонну, то сейчас поэтапно мы будем двигаться к расчету на занимаемую площадь автотранспортного средства на палубе. С приходом весны в Якутске встает вопрос уборки и озеленения. Какая работа ведется в этом году? Сегодня у нас в ночное время работают 6 подметальных единиц Якутдорстрой, это Бродвей и Искандии, пылесосы. В дневное время у нас работает 5 единиц. Первые укусы клещей выявили в Ленске. Наш корреспондент узнала, почему паукообразные не пугают ленчан. Ну, как-то не боюсь, потому что меня ни разу не кусали. И потом я ранней весной обрабатываю не только по периметру своего огорода, я обрабатываю до самой речи, вот где мы ходим. С 80-летний юбилей на этой неделе отметил второй президент Якутии Вячеслав Штыров. Вспомним политический путь деятеля. На этой неделе президент Владимир Путин вручил в Кремле государственные награды. Золотую звезду Героя России получил командир якутского добровольческого отряда «Батур-1» Александр Колесов. Он стал первым добровольцем СВО, кто удостоился этой высшей награде в стране. А в Москве наши земляки провели торжественное чествование героя. Максим Кардозу расскажет подробности. Звание Героя Российской Федерации присвоено Колесову Александру Гаврильевичу, командиру отряда добровольцев Батур-Барс-2, Республика Саха, Якутия. В Екатерининском зале Кремля во время церемонии вручения госнаград имя нашего земляка было названо первым. Из рук президента страны Александр Колесов получил золотую звезду Героя России. Огромная честь для меня, это огромная ответственность. И хочу сказать, что это наша общая награда всем отрядам. Это награда в том числе и наших боевых товарищей, которые пожертвовали своими жизнями ради спасения нашей страны. Эта награда, память о них. И Александр всегда говорит о том, что это не только его награда, это награда всех якутян, которые сейчас сражаются за нашу родину. Я встретился с нашими бойцами, которые здесь лечатся, передал им эти слова. И, конечно, они очень горды за нашу Якутию, за нашу страну. Они уверены в нашей победе. Герой России – это госнаграда страны, высшее звание, которое присваивается за заслуги перед государством и народом, связанные с совершением героического подвига. Александр Колесов, командир добровольческого отряда «Батур-1», во время одного из боев не только выполнил поставленную задачу, но и вывел товарищей из-под огня противника. Он спас жизни 50 военнослужащих и лично уничтожил военную технику врага. В том бою был ранен Николай Петров, боец добровольческого отряда «Барс-2». Силы украинцев были очень большие, там в основном были наемники, поляки, польскую речь, потому что мы слышали по рации. Когда мы зашли в Радьковской Пески, сразу же на нас вылетели коптеры и начался минометный обстрел. Мы как могли, конечно, старались уходить от обстрела, но я получил ранение, а рядом лежащий товарищ погиб, к сожалению. В том бою было 14 человек ранено, 7 человек погибло. Наши земляки, живущие в столице, собрались в постпредстве Якутии, чтобы выказать дань уважения и благодарности Герою России Александру Колесову.
Во время торжественного чествования рядом с Александром Колесовым неизменно находилась его супруга Туяра Колесова. Сегодня она работает руководителем городского центра поддержки семей участников СВО в Якутске, который занимается самыми разными вопросами – от психологической, юридической помощи до решения бытовых проблем. Туяра Валерьевна рассказала, что была сильно взволнована, когда узнала о награде супруга. Это, конечно, очень достойная награда. И сразу в голову вот пришло, это наша единая общая награда. Награда всех сопричастных к этому делу, всех матерей, жен, жителей Республики Саха-Якутия. Очень была горда. Это и прежде всего ответственность, я понимаю это. Александр Колесов в 90-е годы участвовал в вооруженном конфликте в Приднестровье, воевал во время Первой Чеченской войны, пошел добровольцем на военную спецоперацию. И сегодня его деятельность также связана с СВО. Он занимается волонтерской работой, подготовкой новых бойцов и всячески старается поддержать своих сослуживцев. Максим Кардозу, Виктор Олесов, Григорий Николаев, Москва. Участники специальной военной операции могут создать личное подсобное хозяйство, заниматься предпринимательской деятельностью, найти работу, а также получить помощь в трудной жизненной ситуации. Для этого необходимо заключить соцконтракт. Далее мы расскажем о многодетной семье, которая успешно воспользовалась этой мерой поддержки. Первые успехи в хозяйстве. Небольшое, но важное событие для семьи Микулич произошло буквально вчера. Курица снесла первое яйцо. Дети рады, дети вообще животных любят всех, а птичек так тем более. Петушка у нас зовут Гриша. О, вылез наш красивый петух. Мам, вылез. Да. Нет, не лезь обратно. Он домашний. Он домашний. Сразу разница огромная. Откуда привели? Его с Сайсар. Домашний красавец Гриша и 8 куриц, которых семья приобрела в якутской птицефабрике. Курицы пока исхудалые, частично без оперения. Вся семья особенно о них заботится. Рацион только витаминизированный комбикорм и постепенное включение разнообразного прикорма. Спрашивала тоже, отрастут ли у них. Сказали, что скорее всего отрастут. Завести подсобное хозяйство стало возможным за счет соцконтракта. В прошлом году глава семейства Андрей Микулич добровольно принимал участие в специальной военной операции в рядах отряда «Барс-1». Вернулся в конце прошлого года. Сейчас работает в пожарной части Якутска. Заявку на соцконтракт удовлетворили быстро, так как заявители из числа участников СВО рассматривают в приоритетном порядке. На закупку птиц, корма и сооружение специальных вольеров в семье выделили 250 тысяч рублей. Совсем скоро в хозяйстве появятся еще индюки и свой инкубатор. Хочется, чтобы дети-то свое ели. Чтобы и молочко было, и яичко вот это вот, которое можно сырое разбил, гоголь-моголь так называемый, да, с хлебушком сделал, и практически на целый день сытый. Но поэтому как-то хочется, чтобы дети кушали настоящее. На этом семья не останавливается. Сейчас они проживают в трехкомнатной квартире в деревянном доме. Благоустройство в виде водоснабжения и слива глава семейства соорудил своими руками. В скором будущем планируется построить частный дом и разводить большое хозяйство. В планах-то, конечно, хотелось бы и коровку еще завести, и хотя бы пару поросят. Это было бы вообще чудесно. Козочки тоже хорошие. Задача социального контракта – улучшение качества жизни путем самообеспечения. Воспользоваться такой мерой могут малоимущие семьи и безработные. Помимо организации личного подсобного хозяйства, граждане могут пройти переобучение или открыть бизнес. Марферина Алексеева, Екатерина Амосова, Джулустан Накентьев, Якутск. Якутия передала гуманитарную помощь Центральному военному клиническому госпиталю имени Вишневского в Москве. В составе ортопедические средства реабилитации, предметы первой необходимости для поступающих на лечение военнослужащих. В ходе рабочего визита якутской делегации в Национальный медицинский исследовательский центр высоких технологий Айсан Николаев встретился с ранеными земляками. Передал бойцам гостинцы из Якутии. В тот же день было подписано соглашение о сотрудничестве между Республикой Саха и многопрофильным лечебно-профилактическим учреждением вооруженных сил. Госпиталь Вишневского оказывает высокотехнологичную медпомощь по 9 направлениям. Работает по международным стандартам. И вот такие соглашения, которые вот сегодня мы подписали с госпиталем имени Вишневского, они крайне нужны.
Это уже третье наше соглашение. Это, конечно, помогает нашим бойцам здесь лучше лечиться. Это и внимание к ним со стороны руководства и сотрудников госпиталей. Это и помощь, которая со стороны наших волонтеров идет, с нашей республики. Это уже будет более легче доводить до наших раненых. И, конечно, эта работа будет продолжаться. Это наш святой долг. Мы должны каждого нашего бойца, будь то на фронте, будь то вот здесь в госпиталях, окружить заботой, окружить вниманием. В 2018 году глава республики Айсен Николаев поставил задачу сократить уровень безработицы в республике. Для реализации этой задачи было запущено несколько программ. Одна из самых больших и масштабных – это местные кадры в промышленность. О том, как работает эта программа и кто еще помогает якутянам в трудоустройстве, узнавал Александр Хавренко. Арсений Хастаев – один из ярких примеров молодого специалиста, который выбрал для себя карьеру в родной республике. Арсений с будущей профессией определился еще в школе и после получения аттестата в родном Алекминском улусе поехал в Якутск поступать в СФУ на инженера. На 3-м курсе пришел на практику Сахатранснефтегаз, а после получения диплома вернулся на предприятие молодым специалистом. Я вырос в деревне, сам с Алекминского улуса, и в то время всегда интересовался строительством, там, коммуникациями, водоснабжением, отоплением. И это побудило меня поступить именно на инженерную работу. И как раз Сахатранснефтегаз, который занимается газовой отраслью, мне очень импонировало то, что в наших суровых зимних условиях они приносят тепло в дома, и это послужило толчком для меня. Также большим потенциалом по обеспечению рабочими местами обладает отрасль креативной экономики. В Якутии с каждым годом увеличивается количество IT-компаний и людей, желающих в них работать. Татьяна Винокурова еще студентка, учится по специальности информационной системы и программирования, но уже занимает должность директора школы ExpoSkills, обучает детей основам IT-отрасли. За последние несколько лет сфера IT является одной из самых быстрорастущих, и в ней требуются и будут требоваться новые квалифицированные специалисты. Школа действует как 1 год уже под этим названием ExpoSkills. Активно набираем учеников. У нас уже за такой короткий промежуток времени уже свыше 120 учеников. У нас несколько направлений. Направления появляются и растут. И думаю, наш плюс в том, что во время обучения мы делаем больше индивидуальный подход. То есть у нас группы такие маленькие, там до 4 детей в группе. И преподаватель тогда, получается, больше уделяет время, чем в классах, где там по 30 детей. За 5 лет в 45 крупнейших компаниях республики получили работу более 48 тысяч якутян. Благодаря работе ТОР Якутия трудоустроились более 9 тысяч наших земляков. И с каждым годом эти цифры будут только расти. Александр Хавренко, Семен Семенов, Якутск. Системная работа стала ключом к успеху развития креативных индустрий в Якутии. Об этом заявил глава региона Айсен Николаев. Благодаря многолетней работе в республике создана уникальная экосистема, которая позволяет продолжать не только поддерживать высокий уровень креативной индустрии, но также и наращивать его. По словам главы Якутии, немаловажную роль здесь сегодня играет образование. В республике созданы первый институт развития креативной экономики и первая креативная площадка ТОР «Квартал труда», что позволило достичь знаковых результатов. К 2025 году число резидентов вырастет на 150, которые создадут 1250 новых рабочих мест. А совокупная выручка резидентов кластера составит 5 миллиардов рублей. В крупнейшем на Дальнем Востоке IT-парке Якутска значится 105 резидентов, общая выручка которых составила 1 миллиард рублей. В экспорте IT-услуг по Дальнему Востоку Якутия занимает 90%. Для функционирования экосистемы, инновационной, креативной экосистемы, конечно же, огромное значение имеет образование. Образование детей, подготовка их к креативному предпринимательству, подготовка их к работе в креативных индустриях, обучение их, вы знаете, в хорошем смысле профессиям будущего. И с этой точки зрения, вот как раз мы задумали и уже реализуем в Якутии проект парка будущих поколений, в котором будут созданы общественные пространства, это в самом центре города у нас. И в этих общественных пространствах, конечно же, очень большое внимание будет уделяться именно обучению детей. И именно тогда вот родилась идея, что мы должны учить наших маленьких волшебников. Конечно же, памятуя о Гарри Поттере, мы тогда еще решили, что вот как раз якутский Хогвартс – это вот то, что мы должны воплотить в жизнь.
Якутия обладает всеми возможностями побить собственный рекорд 2022 года по привлечению капитала. Форум «Российская креативная неделя. Дальний Восток» начался с презентации потенциала республики. Креативные индустрии за несколько лет стали значимой частью экономики республики. Вместе с тем растет и объем инвестиций в регион. Из запланированных 13 тысяч вакансий создано 9300. Во многих регионах этот процесс идет намного медленнее. В стратегическом плане важна тенденция к переориентации многих экономических процессов на восток. И тут Якутия является одним из ключевых регионов. Продолжим подводить итоги минувшей недели после небольшой рекламы. Оставайтесь с нами. В эфире «Итоги недели» мы продолжаем. 11 самолетов работают на авиапатрулировании природных пожаров. Об этом на оперштабе сообщил первый вице-премьер региона Дмитрий Садовников. Патрулирование ведут на территории Вилюйского, Верхневилюйского, Нюрбинского, Сунтарского, Амгинского, Усть-Майского, Алекминского, Ленского, Хангаласского, Горного районов, а также в Якутске. Властям районов поручено вести активную работу с населением по профилактике лесных пожаров. На сегодняшний день пожароопасный сезон на землях лесного фонда установлен на всех лесничествах. И вот эти все воздушные суда будут задействованы с парашютистами пожарными, кроме 3. Это 2 воздушных судна легкомоторных «Цесна» 182 и Д-40 полярных авиалиний. Также вертолет «Робинсон-44» будет работать на авиационном патрулировании с десантниками на борту. Те самолеты Ан-2, которые будут находиться в воздухе, на борту имеются парашютисты в количестве от 6 до 6 человек. На таких авиаотделениях, как Сунтарская, Нюрбинская и Вилюйская, были созданы первые парашютные группы в этом году. Они уже совершили Вилюйский производственный прыжок, в Сунтарах производственный прыжок. Пожары были потушены в день обнаружения, что говорит о том, что мы сделали правильное решение. Первый грузопассажирский паром по маршруту Якутск-Нижний Бестях отчалил в минувшую пятницу. Ранее сообщалось, что технологический рейс успешно завершил свою работу по подготовке причалов. На сегодняшний день перевозки осуществляются не в штатном режиме, а по наполняемости. Напомню, в этом году паромное сообщение стартовало на несколько дней раньше, исходя из ситуации на реках. Был выполнен рейс в 6 утра, спецтехника была отправлена на тот берег, чтобы подготовить причал и чтобы остальные паромы уже по накатанной начали работать. В принципе, даты почти те же самые, да, 26-го мы начали, и нынче также получается. Да. Опять же, мы наблюдаем то, что лед был, как в том году, нынче, в принципе, условия те же самые. Это обстановка безопасная, можно двигаться. Тарифы паромных переправ на 2023 год утвердили в Якутии. В этом году начат поэтапный ввод методики расчета тарифов. Цены повысились только на легковые автомобили. Так, для автомобилей до 1,5 тонн тариф составит 650 рублей, от 1,5 до 2 – 950. Также для автомобилей от 2 тонн до 2,3 тонн тариф составит 1100 рублей, свыше 1400. Тарифы на перевозку грузовых транспортных средств, автотягачей, автобусов, спецтехники, опасных грузов сохранены на уровне 2022 года. Если раньше тарифы рассчитывались на условный вес автотранспорта, на тонну, то сейчас поэтапно мы будем двигаться к расчету на занимаемую площадь автотранспортного средства на палубе парома. Поэтому произошел неравномерный рост тарифов. Абсолютное отклонение по легковому автотранспорту плюс 150 рублей и плюс 200 рублей в зависимости от условного веса транспорта. В Якутске каждую весну остро встает вопрос ремонта дорог и уборки улиц и тротуаров. Мы спросили жителей города, как они оценивают данную работу. Немножко пыльно, да. Так-то сейчас вот зеленые насаждения посадили, сейчас более-менее преобразилось и хороший город стал. Ну, по центру нормально, как говорится. По центру нормально. Проспект Лермонтова, Юнского нормально. А по краю, там, где там автодорожка, 17 квартал, Сайсар вообще ужас. Насколько можете оценить в целом чистоту улиц, дорог? Простите, но 3.
Все. Ну а о том, как ведется ремонт дорог, уборка улиц и дворов, а также озеленение города, мы поговорили с мэром столицы Евгением Григорьевым. Ну, первый вопрос у нас после исчезновения луж с города, откачки луж, это, безусловно, уборка дорог и улиц. В каком направлении работа ведется? Работа ведется в круглосуточном режиме. Сегодня ведется работа в рамках уборки улично-дорожной сети, в рамках уборки прилегающих территорий многоквартирных домов силами управляющих компаний и территориальных округов управления. Также убираем с тротуаров, общественных пространств. Всего у нас в ночное время работают 6 подметальных единиц Якутдорстрой, это Бродвей и Искандии пылесосы. В дневное время у нас работает 5 единиц с Бродвеев и Искандии. Дополнительно работает маленький пылесос Джонстон, а также большой пылесос Джонстон на базе КАМАЗа, который мы приобрели в прошлом году. Порядка 70-80 дорожных рабочих по линии Якутдорстрой и дворники, значит, территориальных округов управления. Всего у нас порядка 200 человек ежедневно выходит на городские улицы для уборки от смета, пыли, песка и так дальше. В целом, хотелось бы сказать то, что есть замечания со стороны граждан по уборке и поднятию пыли, которые мы фиксируем. Поэтому ведется работа по культуре труда, чтобы был более активный пролив водой для обеспечения обеспыливания. Подытоживая тему вот пыли, если я не ошибаюсь, этой зимой уже использовали новую методику отсыпки, новый материал. Он никаких проблем не дал, пыльнее не будет? Смотрите, у нас при уборке с прибордюрной части, с тротуаров отсева, который мы используем в зимнее время, он сложнее его убирать, но факт, что его используется меньше, чем песка. Мы в разы меньше, чем песка, использовали в этом году отсева. У нас в зимнее время аварийность, значит, и количество предписаний от надзорных органов в связи с гололедами и так дальше было меньше, поэтому с этой точки зрения он эффективнее. Вопрос в уборке, в обеспечении быстрого качества уборки в летнее время, здесь, ну, вот, в целом, я считаю, что эксперимент оправданный. Другой вопрос, что есть нарекания со стороны автовладельцев, что в зимнее время там были сколы на лакокрасочном покрытии и так дальше. Поэтому будем обсуждать, будем уже отталкиваться от имеющегося опыта, посмотрим. Я предлагаю перейти к озеленению. В этом году планы более чем масштабные, насколько я знаю, у вас там целых 5000 саженцев, если не больше. Вот как за ними будет вести уход? Ведь одно дело посадить, а другое дело еще это все вырастить. 11 тысяч кустарников и деревьев, планы утвержденные в этом году, и 1 миллион 570 тысяч цветов мы должны высадить. В целом мы понимаем, что текущий подход по озеленению требует колоссальных усилий с точки зрения эксплуатационной фазы. Одно дело посадить, другое дело ухаживать. Здесь вы совершенно правы. Мы в этом году разработали новые маршруты полива. В этом году будет использоваться экспериментально первый капельный полив. Мы его сделаем на сквере имени Лонгинова, это в Сайсарском округе. Собственно говоря, такими способами мы будем постепенно приходить к поливу, который использовался бы без человека и без техники. Ну, я предлагаю перейти к теме благоустройства дворовых территорий. Сейчас идет большая масштабная программа. Вот как у нас в Якутске продвигаются дела? У нас в прошлом году был сделан рекордный объем по программе нашего Илдархана «Мой двор», а также программе «1000 дворов на Дальнем Востоке». Мы отремонтировали 75 дворовых территорий. Это абсолютно рекордные показатели. Большой объем был сделан. Сегодня мы весной 2023 года ведем работу по объезду всех дворовых территорий. Ну и давайте вот заключительный вопрос, уже поговорим о дорогах, точнее о ямочном ремонте. Но хочу сказать, вот я сюда ехал на интервью, когда к вам, я видел в интернете, если не ошибаюсь, на Курашова положили асфальт, и вот там люди его в руки берут, он крошится. Это вот как раз-таки история прошлогоднего года, гарантийных обязательств. Мы заставили это все сделать еще в прошлом году, заактировали, поэтому, ну, это по гарантийным обязательствам, за счет подрядчика он сам перекладывает. То есть, да, это не то, что вот мы увидели, там кто-то расслоил, нет, это мы заставили подрядчика поменять весь этот асфальт, по которому у нас есть претензии по качеству. Ну и по ямочному ремонту 12 участков горячим методом, да? Вы знаете, у нас, в общем, по ямочному ремонту. Ямочный ремонт всегда выполнялся силами Якутдорстроя на территории нашего города. Ну и плюс, значит, в целом
Где-то около 10-15 тысяч квадратных метров у нас ежегодно делалось. В этом году мы поступили следующим образом. Мы понимаем и видим количество обращений граждан, которое направлено на то, что основная претензия — сделали пропил, и долгое время там проходило между закатыванием нового асфальта. Для того, чтобы ускорить этот процесс, мы в этом году привлекли дополнительно к этому процессу еще 4 организации. Сегодня уже сделано более 5000 метров квадратных ямочного ремонта. Обычно к этому времени порядка 2000, там 1500-2000 квадратных метров бывало. Поэтому в целом могу сказать, что основные, значит, пожелания жителей города Якутска учтены по ускорению этого ремонта. Мы в этом году цели себе ставим прийти в районе там 16 тысяч квадратных метров. Сейчас будем и ведем работу в уточнение бюджета, дополнительно еще 10 миллионов выделим на ямочный ремонт. Ну и будем не останавливаться, а проводить эти работы в таком же ускоренном темпе, потому что ямочный ремонт нужен здесь и сейчас, весной, а не осенью. В этом году по поручению президента не менее 80% дорог в крупных городах республики должны быть приведены в нормативное состояние. В пятилетний план ремонта вошли Мирный, Ленц, Калдан и Нерюнгри. Уже завершены все контрактные процедуры, по которым определились подрядчики. В столице Южной Якутии начались дорожные работы. Ирина Жданова с информацией о том, какой объем запланирован в Нерюнгри. С наступлением весны вопрос ремонта дорог встает очень остро. И многие водители в Нерюнгри даже шутят, что вместе со снегом с дорог сошел и асфальт. На самом деле ситуация не такая уж и веселая, но радует то, что в городе уже начался ямочный ремонт. Ямочный ремонт в Нерюнгри начался с улицы Кравченко. В этом сезоне объем работ составляет 5000 квадратных метров. И проводится он по новой технологии, которая так и называется – инфракрасный ремонт асфальта. Данная технология позволяет сделать горячее фрезерование асфальтобетона, именно замена верхний изношенный слой. В дальнейшем планируем уже, через неделю-две уже будем механически фрезеровать. Из-за отдаленности оборудование долго едет, и сейчас начнем уже ускоряться, увеличивать скорость, потому что 5000 квадратных метров. Объем хороший, постараемся по максимуму качественно и больше сделать. Такой метод более доступен и качествен, чем традиционный ямочный ремонт путем фрезерования. Суть технологии заключается в разогревании участка асфальтобетонного покрытия, имеющего дефекты, рыхлении материала и повторной укладке и уплотнении. По требованиям ГОСТа проезжая часть должна быть без ям. Состояние всех дорог зимой и летом на контроле дорожного надзора. В связи с наступлением летнего периода госинспекция в рамках мониторинга безопасности за дорожным движением проводится осмотр улично-дорожной сети, а именно дорог города Нерюнгри и дорог Нерюнгринского района. В рамках данного мониторинга будут выявляться недостатки уличной сети, а именно выбоины, просадки, несвоевременное нанесение дорожной разметки и потеря дорожных знаков. Вопрос дорог – это всегда больная тема для жителей города, особенно для автовладельцев. Люди жалуются на некомфортное передвижение, постоянный ремонт транспортных средств и создание аварийных ситуаций. Я сказать, вот эти дороги, что новые поделали, отличные все там, Карла Маркса, Ленина, все. Есть, после зимы у нас почти всегда так. Просто от того, что у нас такие дороги, вы сами понимаете, что машины приходят в негодность от таких дорог. Поэтому чем лучше вы их отремонтируете, будет лучше. Дороги на самом деле в последнее время с своим ямочным ремонтом, мне кажется, не очень сильно повлияли на качество дорожного покрытия. Но надеюсь, что в этом году все будет по-другому, и дороги будут только лучше. Надеюсь, по крайней мере, на это. Сроки работы зависят и от погоды. При хорошем раскладе ямочный ремонт будет завершен уже в июле. Это все центральные улицы и внутриквартальные проезды. Сейчас перекрыто движение по улице Дружбы народов. Здесь с 10 июня начинается ремонт. И в июле планируется сплошное асфальтирование улицы Южно-Якутская. Ирина Жданова, Вадим Барашков, Нерюнгри. Продолжим подводить итоги минувшей недели после небольшой рекламы. Оставайтесь с нами. В эфире «Итоги недели» мы продолжаем. Если жители Якутска беспокоит недостаточность растительности, то в Ленске с зелеными насаждениями проблем нет. Однако ленчан заботит то, что скрывается в этой зелени. Район – рекордсмен по случаям укусов клещей. В причинах нашествия паукообразных разбиралась Светлана Болеева.
Несмотря на то, что Ленский район признан таковым, дачников это не страшит. С начала мая они заехали на свои садовые участки и готовятся к высадке овощных культур. Елена Геннадьевна Зубарева ежегодно в конце апреля заезжает на дачу и живет здесь до конца сентября. До начала посевных работ она всегда старается навести порядок в доме и на огороде, а уже потом приступает к посадке овощей. Сегодня она ее почти закончила. Во время нашей съемки женщина занималась высадкой баклажан. На очереди только картофель. И так весь круглый год, где пощипаешь, где польешь, где обработаешь, где как. Ну вот так вот все лето и идет. В районе дачных садоводств уже выявлены первые укусы клещей. В этом году они зарегистрированы раньше на неделю. Но женщина не переживает, ведь она постоянно проводит обработку своего участка. Ну как-то не боюсь, потому что меня ни разу не кусали. И потом я ранней весной обрабатываю не только по периметру своего огорода. Я обрабатываю до самой речки, вот где мы ходим. Все это обрабатываю, у меня специально есть этот от клещей. Ну, 3 раза за сезон обрабатываю. Ничего вроде. Не боится женщина зря, ведь клещи – переносчики опасного заболевания, которое приводит к печальным последствиям. В этом году Ленский район признан эндемичным по клещевому энцефалиту, поэтому население активно идет, да, то есть потому что это профилактика такого грозного заболевания, как клещевой энцефалит, и такая вакцина, конечно, необходима каждому. Как можно раньше надо ставить, потому что иммунитет возникает через 2 недели после второй вакцинации. Да? То есть мы полностью должны хотя бы 2 вакцины получить. На сегодняшний день выявлено 4 укуса клещей, 3 из них у взрослых и 1 у ребенка. Все ленчане при обнаружении клеща обратились в городскую больницу. Там медицинские работники помогли его удалить и отправить на исследование, а пациенты получили инъекцию иммуноглобулина. В Ленскую ЦРБ уже поступило несколько партий платной вакцины от клещевого энцефалита. Это более 3000 доз. Все они в короткие сроки были использованы. Сегодня вакцина в наличии есть всегда, и все желающие могут получить ее в любой момент. Препарат стоит немногим более 1000 рублей, но это не пугает ленчан, ведь здоровье на первом месте. Около прививочного кабинета всегда можно встретить желающих привиться от клещевого энцефалита. Я прочитала статью о том, что в Ленском районе появился энцефалитный клещ, и мы всей семьей решили привиться. Начинается огородный сезон, поедем картошку садить, ну и другие работы садово-огородные. Также мы любим очень ходить в лес за грибами, за ягодами, поэтому вот и решили предостеречься и поставили прививки. Препарат приобретается не только по линии Минздрава Республики, но и его закупает на собственные средства Ленская ЦРБ. Вакцина состоит из 2 этапов с перерывом 1 месяц. Ну, этих доз достаточно будет, и еще на осень даже хватит, думаю. Осенью тоже можно вакцинироваться. То есть сейчас мы начинаем ставить первый этап, да, потом второй компонент мы ставим через месяц, и уже через год следующая вакцинация. Да. Также новый курс вакцинации можно начать осенью. Привиться можно в любой рабочий день, оплатив препарат в кассе медицинских осмотров. Но очень неудобно вот что. В одной поликлинике делают прививку, а оплачивать надо идти в другую поликлинику. Это далеко, особенно если пешком человек ходит, это очень неудобно. Многие ленчане сегодня получили вакцину, но остались и те, кто не хочет или боится проводить данную процедуру. И тем не менее, и тем, и другим нужно знать, что в случае обнаружения у себя клеща нужно обратиться за квалифицированной помощью. Ни в коем случае не извлекать его самим. Также после укуса необходимо введение противоклещевого иммуноглобулина. Мы закупили иммуноглобулин в достаточном количестве, 1200 доз, да, то есть получается это как экстренная профилактика клещевого энцефалита. Если, например, человека укусил клещ, в течение 72 часов можно поставить иммуноглобулин, да, то есть это делается в районной поликлинике, в выходные или вечернее время в приемном покое тоже в наличии она есть всегда. В прошлом году в Ленском районе зарегистрировано 186 укусов клещей. В основном клещи встречаются в районе дач, в парке и в частном секторе. Светлана Балеева, Александр Рачук, Ленск. Овощевод с поселка Светлый Мирнинского района обеспечивает жителей свежими овощами без всякой химии и добавок. Что и сколько выращивает фермер, смотрите далее. Весной у овощеводов начинается горячая пора. Чтобы получить хороший урожай, приходится немало потрудиться. Житель поселка Светлый Гасан Джафаров вот уже на протяжении многих лет выращивает самые полезные продукты – овощи. Овощевод с крестьянским трудом знаком с детства. У родителей имелся приусадебный участок, где сажали много помидоров и огурцов.
С 91 года я купил вот это вот, все принадлежало, тут такой свинарник был вообще-то, больше ничего и не было. Остальные я сам все строил. И вот, короче, купил у них, вот начал вот строить, и до сих пор я с 91 года вот этим делом занимаюсь. Но правда, это дело любить надо. Активный сезон у фермера начинается с марта, когда высеивают первую рассаду. Сегодня в теплицах можно увидеть ровными зелеными грядками, уходящими вдаль, луковые плантации. Срезают ее в соответствии со стандартом. Ежегодно сажаем около 6-7 тонн репчатого лука. Вот сами видите, какой лук хороший. Ну и реализуем по Мирнинскому району. В основном мирные оптовые базы. Кроме того, в хозяйстве Джафарова можно увидеть скороспелы. Это куры, бройлерные цыплята, гуси и даже голубей для души. У Гасана нет специального сельскохозяйственного образования, зато есть большой практический опыт. В Мирнинском районе в овощеводстве Гасан Джафаров прочно держит лидерство. Полностью все теплицы садим где-то около 6 тысяч корней. Огурцы, помидоры, общем огурцы, помидоры, перец, кабачки, ну где-то 6 тысяч корней. Ну в основном у нас поселок маленький, ну в основном у себя в магазине там, если огурцы уже обильно идут, там килограмм 50-60 светлым торгуем. Основной продукция идет на район. В перспективе овощевод планирует построить 2-3 современные теплицы вместо старых разваленных, чтобы выращивать помидоры и огурцы. Ко всему прочему, это будет и добавочный весенний заработок для людей. Но пока что не хватает финансов. Теплицы деревянные, которые стояли по 30 лет, они уже завалились. Вот сейчас в администрации написали, чтобы помогли нам с деньгами их восстановить. Сделать так же, вот как вот эти теплицы, железные конструкции, чтобы железо было. Ну не знаю, еще никакой еще ответа нету. Сами овощеводы называют важными качествами, которыми должны обладать люди их профессии. Это любовь к природе, исполнительность, внимательность и готовность к физическому труду. 3 тонн за сезон получаем помидоры. Помидоры у нас идут не за солку, только они покушать. Они где-то весом от кило 200 до кило 600. Помидоры есть вот гиганты такие большие помидоры, есть бычье сердце. Но я всегда люблю большие помидоры, они очень вкусные и мясистые. По словам овощевода, важно не просто собрать урожай или обрезать лист, а сделать это качественно и в соответствии со стандартами. За этим он постоянно следит, чтобы заботу о себе чувствовали не только растения, но и будущий потребитель продукции. Анна Васильева, Якутия, день за днем. На прошлой неделе из-за аварии на магистральной линии на некоторое время пропадала мобильная связь, интернет, и все мы почувствовали себя заложниками этой ситуации. А представьте водителей и пассажиров на трассе, где нет связи, на протяжении многих десятков километров. Наша съемочная группа по пути в Алдан на федеральной трассе Лена оценила масштабы проблемы. После села Качикацы связи на трассе до Томмота практически нет. И она появляется местами и только в населенных пунктах, которых до Алдана единицы. Ильдус Камалов, владелец придорожного кафе, второй год после того, как отключили здесь мобильную связь, торгует своими популярными чебуреками только за наличный расчет. Конечно же, это сказывается на выручке. Ну, многие уходят, потому что нечем платить, голодные едут дальше, как еще ходить. И это рассчитываться довольно, наверное, тяжело, да? Конечно, люди. Сейчас же люди, особенно вот с России, которые едут, они вообще приучены за карточкам. Конечно, нужна связь. Особенно зимой. Летом-то ладно, сломался человек, еще не замерзнет, а зимой. Те, кто ездит по трассе Лена, испытывают сложности не только в зимнее время. Я по этой дороге езжу уже около 20 лет. Дорога за это время изменилась в лучшую сторону. Дорога стала проще, легче намного. Но вот уже второй год нету связи по трассе нигде. То есть связь есть только в населенных пунктах. Между населенными пунктами расстояние достаточно большое. И бывает, что нет возможности позвонить. Хотелось бы, конечно, чтобы связь была по всей трассе.
Особенно вот в такое время года, когда вот переправы закрыты, машин очень мало, и иногда можно целый день кого-то ждать, чтобы хотя бы как-то передать какое-то сообщение. Единственное средство связи, когда едешь из Якутска в Алдан, установлен здесь, в придорожном кафе села Улу. Давайте проверим, работает ли он. Я вот звоню с таксофона бесплатного. Как слышно меня? Ну хорошо, спасибо большое. До свидания. Вот, как видим, таксофон работает. Таксофон бесплатный, но он стационарный, и проблему отсутствия связи на трассе вряд ли решает. Хотя именно благодаря ему однажды удалось спасти жизнь водителю, попавшему в ДТП. И человек очень сильно обгорел. Вот он у меня лежал здесь в монтажке, и поэтому и он сильно обгорел, там 70% ожога. И пришлось там и таблетки давали туда-сюда, и, ну как сказать, да, и ждали, ну представляете, это с Алдана. Не с Тамота, а с Алдана. С Алдана они ехали, ну, практически почти 4 часа, больше даже. Человека. Ну, спасли, дал Бог ему жизни. Федеральная автомобильная дорога Лена протяженностью более 1130 километров охвачена сетями сотовой связи чуть более чем на 50%. И самые протяженные участки без сигнала приходятся именно на Южную Якутию. Сотовым операторам нерентабельно вкладываться в малонаселенные участки трассы, а у государства нет средств на эти цели. Как сообщили в региональном министерстве связи, в ближайшие 2 года обеспечение сотовой связью ФААТ Лена не планируется. Туяра Филиппова, Ринат Нахиев, Якутск, Таммот, Алданский район. Получить помощь здесь и сейчас. Глазная больница Якутска ежегодно развивается и пополняет материально-техническую базу. Куратором Якутского медучреждения по линии научного центра микрохирургии глаза является Олеся Писаревская. Она посетила больницу в 3-й раз. Какую оценку получили якутские хирурги, расскажет Валерия Наумова. Республиканская офтальмология тесно сотрудничает с ведущими федеральными медучреждениями. Олеся Писаревская приезжает в Якутию уже в 3-й раз. Как отмечает специалист, с каждым годом больница становится все лучше. Такую оценку удалось достичь благодаря высокому уровню подготовки и готовности к покорению новых профессиональных вершин. Надо отметить, что с каждым годом больница становится все интереснее и интереснее. И не только внешне, да, но и благодаря новому оборудованию. Пример тому, конечно, покупка нового лазера Визумакса компании Carl немецкий лазер, который является, я считаю, в настоящий момент самым лучшим фемтосекундным лазером. И как бы рефракционные технологии не развивались, в настоящий момент лучшего пока не придумано. Любовь Дьяконова с подросткового возраста имеет диагноз миопия. Долгое время испытывала дискомфорт, из-за этого на постоянной основе носила очки и линзы. В январе она обратилась в больницу и записалась на операцию. В целом, данная процедура в среднем занимает 15-20 минут и выписывает пациентов в тот же день. Со своей миопией, получается, наблюдала с вывесками, то, что я ничего не вижу. Ну, было интересно, как после операции будут, какие мои ощущения. И сразу же после операции... Ну, сразу же видела текст, сразу смотрела вот в окна, на вывески, сразу чувствуется результат. На сегодняшний день пациентам делают коррекцию зрения с помощью аппарата, который поступил в больницу в апреле. Его покупка состоялась в рамках подписанной в прошлом году программы «Развитие офтальмологической помощи населению Якутии на 2022-2024 годы». В рамках данной программы предусмотрен ряд направлений. Это и оснащение высокотехнологичным медицинским оборудованием. И сегодня вы стали свидетелями о том, как это высокотехнологичное медицинское оборудование работает в нашем учреждении. Операции проводятся мастер-классы. Второе направление – это образовательные направления, в рамках которого проводится обучение наших врачей в ведущих центрах нашей страны. Мы проводим здесь в больнице уже более 90% тех операций, которые проводятся в мире. Кроме этого, в распоряжении учреждения был получен единственный в республике передвижной офтальмологический комплекс. За полгода своей работы выездная бригада посетила 13 районов Якутии, в том числе и арктические. Вся проделанная работа отвечает той задаче, которую поставил глава и Минздрав республики по доступности медицинской помощи для всех жителей региона. Получить высококвалифицированную и доступную помощь можно, не выезжая за пределы родной республики. Валерия Наумова, Джилустан Иннокентьев, Якутск. Продолжим подводить итоги минувшей недели после небольшой рекламы. Оставайтесь с нами.
эфире «Итоги недели» мы продолжаем. 23 мая второму президенту Якутии Вячеславу Штырову исполнилось 70 лет. С его именем связаны инициативы и реализации масштабных проектов, которые до сих пор реализуются, что доказывает дальновидность президента. О его деятельности подробнее расскажет Галина Чекурова. Родился Вячеслав Штыров в 1953 году в поселке Хандыга. И, встав на должность президента, он никогда не оставлял без внимания свой родной Тампонский улус. Под его руководством в Хандыге и других населенных пунктах Тампонского района были построены 10 котельных, открыт больничный комплекс, состоящий из 4 блоков, 6 школ, православный храм, эстетический центр. Настал торжественный день, и мы пришли вступать в новую школу учиться. Она была такой большой, красивой, как дворец прям. Мы маленькие дети думали, что когда в школу пойдем, мы там заблудимся прям, что она такая большая будет. Она так и есть, такая большая, просторная, светлая школа. Там оборудование, я помню, были новые красивые доски интерактивные. Мы даже не знали, как ими пользоваться. А в 2010 году в Хандыге был сдан первый 32-квартирный дом по программе переселения граждан из ветхого и аварийного жилья. С тех пор сданы еще 5 домов. Очень хорошо, что мы вошли в эту программу, потому что первый этап был те дома, которые были признаны аварийными в установленном порядке до 2012 года. И вот, войдя в эту программу, мы ее, кстати, первоначально сами курировали. Это сейчас вот создано, да, агентство по реализации этой программы. А тогда муниципалитет еженедельно информацию, сколько на этаже выстроено, сколько покрашено, сколько чего, с фотоматериалами. Мы все отправляли отчеты. Коллеги и известные политические деятели республики вспоминают о Вячеславе Анатольевиче как о человеке, близкому к народу. Большое внимание он уделял простым труженикам, выплатил долг перед работниками бюджетных организаций. Также при его участии были построены муниципальные и железные дороги. Это лишь малая часть того, что сделал для жителей Вячеслав Анатольевич. Наша республика, сегодня правильно об этом Виталий Николаевич говорил, вышла из больших долгов и бедности населения. Первые собственные доходы, новые виды экономической деятельности. В честь 70-летнего юбилея в парламенте Якутии состоялось открытие экспозиции «Лидер, устремленный в будущее» Музея истории парламента Якутии Государственного собрания Иль-Тюмен. На экспозиции были представлены фотографии, описывающие деятельность Вячеслава Анатольевича. Автодороги Вилюй и передача его федеральный вид автомобильной дороги и его вот это вот освоение, это полностью заслуга Вячеслава Анатольевича. Строительство железной дороги до Нижнего Бестяж. Это задумка, то, что вот до Нижнего Бестяха дорога пришла, и республика собственными силами строила, это, конечно, заслуга Вячеслава Анатольевича. Вячеслав Анатольевич Штыров – один из величайших политических деятелей республики. Благодаря его проектам наша республика имеет устойчивый социально-экономический фундамент, который уже стал площадкой для активного развития Якутии. Галина Чекурова, Мария Винокурова, Джоустан Накентьев, Якутия. День за днем. В Якутске провели всероссийскую акцию «Библионочь». Организаторы подготовили большую программу для детей, в том числе «Библиосумерки». Различные конкурсы, викторины, представления, а также творческие мастер-классы, квизы и экскурсии прошли на главной площадке акции в смарт-библиотеке имени Николая Неустроева. Тема этого года «Читаем вместе» посвящена году педагога и наставника в России. Акция «Библионочь» в этом году в стране проходит в 12-й раз. Она направлена на поддержку и популяризацию чтения, развитие библиотечного и книжного дела. Библия «Сумерки» отличается тем, что это программа исключительно направленная на детей дошкольного и школьного возраста. С 16 лет ребята уже могут посетить «Библионочь», там уже более такие взрослые, серьезные мероприятия, которые направлены больше на такое углубленное изучение каких-либо тем, ну и, конечно, развлечения. Мы также подготовили лекции о Якутии, о культуре, о литературе. Нам в помощь придут ученые, филологи, историки, которые подробнее смогут погрузить наших читателей в эти темы. Центр удаленного доступа к информационным ресурсам президентской библиотеки имени Бориса Ельцина открыли в селе Чапаево Хангаласского района. Его разместили в здании библиотеки архива первого президента Якутии Михаила Николаева. Подробнее о функциях и возможностях центра расскажет Виолетта Засимова.
Президентская библиотека имени Бориса Ельцина – это электронное хранилище цифровых копий важнейших документов по истории, теории и практике российской государственности и русскому языку. Главный офис библиотеки расположен в городе Санкт-Петербурге. Также имеются филиалы в городах Москва и Тюмень. Всего в стране открыты и функционирует свыше 1500 удаленных электронных читальных залов президентской библиотеки. Например, в Якутии открыли 3-й по счету. Первые были открыты в Национальной библиотеке и в нашем государственном собрании Илтумен. На церемонию открытия удаленного читального зала в библиотеке-архиве первого президента Михаила Николаева прибыл директор тюменского филиала президентской библиотеки Олег Шор. И именно здесь у нас будет возможность получить доступ к более чем 1 миллиону единиц хранения из фондов первой электронной национальной библиотеки России. На сегодня это свыше 90 миллионов сканов. Новый удаленный читальный зал оборудовали 4 рабочими местами. Здесь работает Малая академия наук, собираются молодежь, школьники со всей республики. И этот ресурс, он будет очень важен вот как раз для патриотического воспитания нашей молодежи. После торжественного открытия состоялся круглый стол, где приглашенных сотрудников библиотечной системы ознакомились с деятельностью, функциями и фондом президентской библиотеки. И ждем, что будут подключаться вот не только Николаев-центр, да, филиал Национальной библиотеки, но и будут потихоньку подключаться филиалы города Якутска. Завершилось мероприятие подписанием дополнительного соглашения о сотрудничестве между Национальной библиотекой Якутии и президентской библиотекой имени Бориса Ельцина. Виолетта Засимова, Федор Тарасов, Хангаласский улус. Арт-инсталляция «Аюша» открылась в галерее зарубежного искусства имени Михаила Габышева под открытым небом. Она включает в себя 4 скульптуры художника-керамиста Аюши Илларионовой. В мир керамического искусства окунулась Мария Кардашевская. Любовь к керамике пришла к Аюше Илларионовой не сразу. Сначала будущий художник-керамист планировала стать живописцем. Но поступив в художественное училище в Иркутске, она постепенно полюбила этот сложный в исполнении и одновременно интересный материал. После этого художница окончила Красноярский художественный институт по специальности керамика. Я люблю просто работать именно с объемом. То есть многие художники работают в плоскости, да, то есть это рисунок, графика, живопись, да. А вот я мыслю именно в объеме. Руками. Леплю. Ну, также я занимаюсь и скульптурой, такой классической, да, портретом. Но как выражение своего творческого начала, да, то это именно керамика. Будучи сама родом из Иркутска, Аюша уже 12 лет живет и работает в Якутске. Здесь она ведет мастер-классы, обучая этому ремеслу всех желающих. На инсталляции художница представила 4 скульптуры. Конечно, работы у меня намного больше. Но именно эти 4 работы, они идут как бы по одной теме, да, по теме женщины. Первая работа, например, она сделана еще в Иркутске, и она более такая, скажем, классический такой вариант, да, это сосуд, представляющий собой беременную женщину, то есть такая как бы двойственная форма, да, то есть это и сосуд, и беременная женщина, и выполнена в форме рельефа, и традиционно выполненные узоры, да. С прошлого года, после открытия галереи, после реставрации, Национальный художественный музей проводит серию инсталляций под открытым небом в сквере галереи. В прошлом, 2022 году, инсталляции проходили под названием «Арт Терра Якутия». В этом году первой открывающей инсталляцией стала инсталляция «Аюша». Ну а продолжат цикл инсталляций работы учеников детской художественной школы. Сквер открыт для всех желающих со среды по воскресенье с 10:00 до 18:00. Мария Кардашевская, Семен Афанасьев, Якутск. Потепление в республике можно ждать уже на следующей неделе. По словам заместителя начальника ЯУГМС Татьяны Маршалик, причиной тому, что температура в мае выдалась на 2-3 градуса ниже нормы, стала холодная воздушная масса, проникшая на материковую часть Якутии. Отмечу, что из-за него также в некоторых частях республики выпадали осадки. Постепенно в течение этой недели ожидается потепление до плюс 18 градусов. Такой запомнится минувшая неделя глазами наших корреспондентов. Вы смотрели итоговую программу «Якутия. День за днем». Мы и дальше продолжим следить за развитием событий в республике и за ее пределами. Ну а я с вами прощаюсь. Всего доброго.